коронки стоят и вот только у меня ну, смыкала челюсть и я не мог кричать и они типа ты трениров... тренированный попытались на соски ну, худенькие крокодиры их соскакивали, там они мне сказали спустить шот и переместили электроды на гимнатом первый день электричество к ушам, на второй день уже гениталиям, на третий день, конечно, было самое сложное, это у них называется дельфин, завязали руки за спиной, повалили на пол, футболку задерли и 5-литровые баклажки топили.